Привет. Привет. Вчера у меня был день рождения, и Ульяна мне подарила 3 слаймика. Один фиолетовый с золотыми блестками, вся баночка поломалась. Один такой персиково-розово-оранжевенький с шариками. Тут тоже было много блесток. А вот в этом розовые, серебряные и золотые блестки, и он розовый. Вот этот, по-моему, баттер, если мне не изменяет память. Начинаем. Выбирай любой. Мне все равно. Мне розовый, Варе персик, а синенький оставим на потом. Открываем. Вот они вот такие вот. Понюхаем. Пахнет вкусно. Нормально. Вытащили. Первое ощущение, он плотный. У тебя какие первые ощущения? Ну, мягкий очень. Хорошо кликается. Ну, как я понимаю, тут была белая основа. Ну, наверное. Ну, не просто вкусно, это точно. Кликает он Хорошо. Кликает он, конечно, хорошо. Как он тянется. Растянется ли он в пленочку? Проверим. В пленочку он просто офигенно тянется. Проверим, как же он хрустит. Хрустит просто божественно. А как он тянется? Ну, как бы тянется он тоже хорошо. Юля, это баттер. Хотя баттеры могут больше мазаться. Это флаффи. Тут все флаффи, наверное. Может быть, тут все флаффи. Может быть. Но это не факт. Ульяна делает очень хорошие слаймы. Они очень вкусно. Юля, вот смотри. Они вкусно пахнут. Я могу также его потянуть. Они вкусно пахнут. Они у нее недорогие. Вот 200 миллилитров баночка. А за сколько? Не знаю. У Ульяны есть свой инстаграм. Я его оставлю внизу. Киллер. Да. Оставлю я его внизу. И вы пишите ей в директ и спрашивайте, какие у нее слаймики есть, что у нее там вообще. Я все это время тянула. Пойди, я сделаю эту розочку. Хрустит офигенно. Кликает тоже. Что мне нравится, это то, что он плотный. И из-за этого он кликает лучше. Потому что, ну, мне еще подарили один слаймик. Сейчас я... Тихо. Вот такой вот, типа, с пупырышками, не с пупырышками, а с шариками такими, пушистиками. Вот с такими вот, типа, шариками. Он, короче, резина number one. И рвется. Но я его вчера как могла размягчила. То есть, как бы, ну вот. Так он еще и помимо того не хрустит. Ну и не кликает, тем более. Ну, как бы, сейчас я покажу, что с ним будет, если его очень медленно потянуть. Тут 4 вот таких огромных шарика. Медленно тянем, просто медленнее некуда. Вот тут шарик, тут я растянуть уже не могу. Ну вот, попробуем тоже розочку закрутить.
Какашка. Это фонтанная розочка. Нормально. Вот такая красота получилась. Посмотрим, будет ли он хрустеть. Нет. Так что не покупайте вот таких вот лизунов, которые в маленьких баночках. Они просто мега ужасные. Проверим его на пузыронадувательность. Сейчас. Вот так. Ну, как бы, когда я его вчера только первый раз их всех открыла, то вот этот вот персиковый, который сейчас у Вари, он очень лип сильно. Поэтому я в него добавила свой Тетраборат. натрия. Вот, самая обычная баночка. Ну, вот этот слаймик розовенький. Мне кажется, он лучше всех хрустит. Но А этот если его вот так вот тянуть, то чисто теоретически он тянется не очень хорошо. Но вот этот меняется. Вот этот он более не плотный, а такой, так скажем, жиденькой основы. Он немножко жидкий, потому что кликает он не очень хорошо. Зато он тянется просто божественно. И вот вы сейчас еще не видите, куда он вытянулся и как он хрустит. Я офигеваю от него. Ульяна, спасибо большое за слаймик. Сейчас я сделаю розочку. Маруся. А посмотри, куда он. Блин, он становится резиновым, он уже рвется. Теперь крутим розочку. То есть выглядит это очень классно и очень вкусно. Там стрёмные. Ты же сама вчера говорила, что... Может быть. Оп. Оп. В общем, слаймики классные. О, Господи, зря я это сделала. Лайфхак. Если вы хотите, чтобы слаймик сильно хрустел и более-менее долго, то вы его вот положили, тяните за разные уголки и просто вот так вот положите. Не пузырики делайте, а просто вот с разных сторон его вот так вот тяните, накладывайте, тяните, накладывайте, перевернули, потянули и он будет хрустеть со всех сторон. Та-дам! Лайфхак проверен мною. Придуман только что. Смотрите,
Ага. Тут моя сестра ходит, еще показывает лизуна, тоже покупного. Вот. Угу. Ну, в общем, слаймики от Ульяны мне нравятся. Мне тоже. Она сейчас голубой. Ай! В шее косточка хрустнула. Меняем штатив. Стояла на голубом, теперь будет на персике. Блин, я надеюсь, сейчас телефон опять не навернется. Открыли. Классно. Складывай. Вот стань уже. Вот него. Спрашивайте у Ульяны в инстаграме, каким клеем она пользуется. Тетрапарат, если что, стоит 10-15 рублей, не больше. Тетрапарат очень дешевый. Просто дешевле некуда. Вот. Тянется этот слайм, по-моему, хуже всех. Или розовый еще хуже. Нет, розовый нормально. Круто тянется этот. Наверное, тут был перебор с тетрабаратом. Тут, наверное, не косяк Ульяны, а наш косяк, потому что они все сильно липли, когда мы их только вытащили. Поэтому я в него ливанула тетрабарата. Ну смотри. Так-то не все так плохо, но... Ну, в общем, наша оценка слаймов от 1 до 10 это 10. 11. Че? Ничего. От 1 до 10 оцениваю. 11. И это, мне кажется, это... Ну, раз мы косяк, то и 9 баллов. С половиной. Из 10. Этот 10. И тебе какой? Каждый слайм от 1 до 10 оцениваем. Розовый от 1 до 10. Ставки. 10. 10 от меня и 10 от Вари на розовый. Синий 9,5. Так себе он, потому что тянется не очень. А персиковый 10 из 10. Персиковый лучше. Сейчас мы с Варей... Мне вчера подарили 2 сертификата, мы пойдем их тратить. И все на 500 рублей. 1 сертификат от меня. Все. Это было все.